Всем привет! Счастливым обладателям Toyota RAV4 третьего поколения рестайлинг. Видео будет посвящено именно одной технической проблеме этого автомобиля, скажем, такой явной, которая часто обсуждается на форумах, но пути решения как бы кто-то может умалчивает, кто-то так и не находит, или находит, но не отписывается. Сейчас покажу, в чем конкретно техническая проблема и способ ее решения. Все очень просто. Пробег данного автомобиля он 2011 года. Эта исправность встречается на автомобилях и 2012 года, вот 84 тысячи. Такая же неисправность и на 45 я встречал. Значит, двигатель оснащен системой Volumatic, вот, который был применен вакуумный насос. Ну, насос, который отвечает сейчас за тормоза. А конкретно за вакуумный усилитель. Что привело, то есть, к стуку двигателя? Так вроде ничего не слышно, но при открытии крышки, сейчас, чтобы удобно было, при открытии крышки, как бы стук так особо не слышно, появляется стук. То есть стук молоточка, да? Сразу все пугаются, неисправность. Говорят, что возможно включить цепь, там, натяжителя или распредвал. Все это ерунда. Стучит именно вакуумный насос. Вот здесь он находится, вот он. От него, соответственно, идут здесь патрубки и идут непосредственно на вакуумный усилитель. Как понять, что это именно он? Снимаем с него трубку, которая идет на вакуум. Двигатель будет, конечно, неровно работать с перебоями, но стук пропадет. Как слышно, стука нет. Ну, допустим, сейчас я попробую опять его поставить. Маска фигачит. Вот. Стук, в принципе, нет. Поэтому, друзья, или ремонтируйте, или меняйте. Но, в принципе, автомобиль и 100, и 150 тысяч будет есть, в принципе, без проблем. Проблема только в стуке. Так что всем удачи, ребят, и пока.